Вчера, ребята, уработалась. Видите? Ест траву собаки. Фу! Едят траву, потом срыгивают, желудок чистят. Вчера. Ой, вчера упахалась. Здесь же был сток сена, заваленный этими поддонами, баннером. Она уже, знаете, сняла баннер. Они уже там подпрела вода, эта трава. Брала эти поддоны все. Всю траву здесь сожгла. Моя индюшка здесь будет купаться. Вот видите, там от золы уже, там, где она купается, не осталось места. Вот. Вылила вчера помидоры свои соленые. Они с плесенью, уже никто не ест. Водичка. Сожгла. Все. Да, Синди? Чистенький под дождем вчера бегал. Чистенький пацан стал. Ох, ох. Скворцы раскричались. И вчера маленько здесь в сарае поработала. Видите, газобаллончик. Видите, убрала. Опа. Сырая земля еще. Сюда убрала. Почистила. Кирпичи так стоим я поставила, чтобы не подсыхали. По кусочкам, видите, делаю. Там начала, ну, там уложила. Пространство оставила. Здесь. Пускай открыто. Надо будет стекла снять. Вот такую сеточку у меня есть. Стекла снимаю на лето. Это окно, это окно. И оно проветривается быстрее. Опа. Убрала там сада. Ветки, обрезанные вишни. Ой, ребята, мой персик зацвел. Ой, завтра, послезавтра обещают. Ой, смотрите. Листочки. А на том деревце нету листочков. Фу, Досик, что ты там ешь? Досик, фу. Дурында. Вишня моя. Дундук. Ой. Вот. Некоторые яблоки. Эта яблонька не цветет пока. Это вон зацвела. Ой, ребят, запах стоит. Вот это что за на ветке? Хреновинка какая-то надо. Осы, что ли, там гнездо свое делали. Зачем я сюда пошла? О, с утра сплошное открытие. Вот это, ну не знаю, говорили, ташкентская вишня. 4 года назад посадила. 3 абрикосины, 3 ташкентской вишни. Вот только одно дерево, деревце принялось. Видите? Красота моя, красота. Давай цвети, потрету на тебя. Мало цветочек, но пойдет. Вот. Дерн мой цветет. Вот эта яблонька хочет цвести. Ой, а что-то я издалека иду. Думала, мой персик зацвел. Нет. Здесь только-только-только цветочки выходят. Ой, листочки. Что-то. Тюльпанчики мои. О, советские, помните, кто сдавал бутылки из-под молока? Из-под молока такие бутылки сдавали. Здесь только ограждение осталось. Здесь у нас что на огороде? Все потихоньку растет. Чусайчик, щавель, чесночок.
Ой, моя красота. Красивые и листочки, и цветочки. Вот эту вишню здоровенную. Она, наверное, метра 2,5-3. Двойное. С одного корня. О, оттуда. Откопала, притащила. Вот это, не знаю, правда, нет. Лимонка, яблонька. Ну, это поросль пошла. Вот это основное деревце, оно засохло благополучно. Ветром снесло вот эту одну баклажку. Ну, помидорчик, видите, розовый, живой, бодренький такой. Видели, как красная смородина цветет? Вот. Типа цветочки. Не типа, это цветочки такие. Видите? Вот. А черная смородина. Ой, черная смородина тоже, смотрите, цветочки. Как ландыши у них, бутончики. Так, неприметно цветут. Ну, куда без одуванчика на грядке? Хрен. А, смотрите, слизняки, а? Твою дивизию, а? Еще не успел выйти, уже сожрали листья. Смотрите, слазь с моего хрена. Ой, ну что за... Ух. Вот. Ползет гаденыш. Вот они все. Слизняки. Едь отсюда. Ой. Да чего мерзкие, а? Господи, ну зачем природа вас создала? Для чего-то же создала? Спрашивается, для чего? Чтобы вы мою рассаду всю сожрали. Одно расстройство, блин. На чеснок не лезут. Гады. А, небо. Тазу. Эта смородинка не хочет цвести, она еще несовершеннолетняя. А здесь цветочки есть, ребята. Вот бутончик, цветочки, видите? Здесь цветочки, вот видите? Вот. Ну, давайте. Цветите. Нашла крышки. Бросила, чтобы не потерять. Потом на баклажке одену. Ну и все. Ну и все, ребята. Ранетки показывала, да? Как цветет. Вчера. Ой, вот это, ребята, трава такая охренительная. Вот она пока мягкая. Вот они цветут. Надо состричь, блин. Чуть-чуть высохнут. Вот это вот колючки. Ой. Колятся прям страшно. Вот этот кустарник у меня прижился все-таки. Но он такой, знаете, как сорняк, он везде растет. Красота, да? Красиво, прям красиво. Это старая ранетка. Я позапрошлый год взяла, отрезала. Говорят, нужно обрезать яблони, чтобы она омолаживалась. Вот здесь ветку, там ветка отрезала. Это не стало.
отрезать. Вот эту кучу надо же разобрать. Белила все-таки, побелила в тот день я. Ну как побелила, старая, я так карат расхреначенная. Щетку так вот брызгала. Шмель летает. Ну все, ребят, пока.